чтоб с ней быть в ладу. И в час ночной, играя перелив, она расскажет про свою судьбу. Когда я смотрю фильмы с участием Натальи Алин-Басаровой, я вспоминаю нашего преподавателя НВП, тоже Алин-Басарова. Только не помню, к сожалению, как его звали, конечно. И думаю, что прям дочь копия папы. Я думаю, вы знаете эту актрису. Ее супруг – режиссер Кончаловский. Сын ее Егор Кончаловский. Я хорошо помню нашего старосту Равката. Помните его? Он тоже был старше нас и тоже после армии поступил, как Алик, как Изимов у нас еще Алик был, помните? Вот, они старше нас были. Старики, деды, как мы их называли, да? Вот. И такой вот эпизод помню. Я не знаю, конечно, как вы относились ко мне, к моей внешности. Но вот такой эпизод я помню. Смешно, конечно. Ну, что было, то было. У меня на носу часто соскакивали такие беленькие прыщики. И они прям возникали иногда мгновенно. Мне так казалось. И один раз Равкат подходит ко мне и говорит: Татьяна, у тебя на носу прыщ. Ты что, на себя не смотришь, что ли, в зеркало? Вот такой момент помню. Ну, что было, то было. А сейчас вот еще я должна извиниться, конечно, перед Ильиной и Мишей. Но почему-то я не помню, как вы дружили. Представляете? Или это было так завуалировано, что я не помню. Или я была такая невнимательная. Вот не помню. Представляете? Вот помню, когда уже Иришка замуж вышла за Михаила. У них свадьба состоялась. И я, к сожалению, была там на этой свадьбе. Была Катя Шерстюк. Ну, как теперь я знаю, и Миша был. Ну, как-то вот у меня эта ваша история немножко обошла стороной. Я не знаю почему. Зато сейчас я очень рада. Была очень рада узнать, что спустя столько времени у вас такая замечательная, прекрасная, дружная семья. И очень рада, что вы столько времени проводите вместе, провели вместе, и до сих пор друг другу не надоели. Я в этом уверена. И еще я помню то, что после того, как мы разлетелись все, как сказал Алик, в разные края, после окончания техникума я уехала на Мангышлак. И, видимо, поэтому ребята в армию пошли многие, ну, не считая старичков наших. Как-то так получилось, что я помню, что я начала переписываться, когда ребята служили. Я переписывалась с Тошей. К сожалению, у меня не осталось песен этих. Редко, но мы переписывались. Я переписывалась с Еремчук, Володей, с Андреем Листопадом. В письмах у нас были поэтические странички. На первом месте пьедестала по праву истину поставим, а на почетном на втором по справедливости добро. На третьем месте красоту и подведем затем черту. И вот именно это стихотворение мне прислал Андрей Листопад. Вот такие вот воспоминания. А еще я помню Олю Киселеву, то, как она могла петь. Она пела не хуже, чем эстрадная певица. Голос у нее был такой замечательный. Но почему я не слышала никогда, как пел Михаил? Почему я никогда не слышала, как пел Тоша? Мне сейчас это так обидно, так грустно. Прям вот настолько сожалею, что никогда не слышала, как играл ваш ансамбль. Вот вернуть бы назад это время, перемотать бы обратно, как говорят, пленку. Я бы, наверное, тогда часами вас слушала. Прекрасно помню нашу Троицу. Помните? Мы их называли Святая Троица.
Ример Виктор, Кукумбетов Женя и Володя Жарков. Вот, сейчас я узнаю, что они играли в ансамбле нашем, который Миша организовал. Может быть, тогда я и наслышана была в этом ансамбле. Но почему? Почему я не слышала никогда вас, не видел вживьем? Так обидно, так жалко. Эх, не буду повторяться. Вернуть бы назад все это время. Ну, хоть на минуточку. Не, на минутку мало. Ну, хоть на часик. Послушать вас, дорогие. Володю Пугачева помню. Тоже с большим уважением к нему относилась. Потому что, насколько я знала, то, что он живет с бабушкой, она у него болеет, он постоянно звонил о ней, проявлял заботу. Еще помню, как ребята наши отслужили в армии. У нас была встреча выпускников. Я организовала ее, Георгий Берденко. Он жил к тому времени недалеко от нашего техникума. Ну, я даже дом помню, перед глазами стоит. Такой желтенький, двухэтажный. Ну, конечно, кто был на этой встрече, тот, наверное, вспомнит. Фотографии у меня тоже есть. После этой встречи мы фотографировались. Их мне присылал Георгий. Надо будет поискать. Я вот думаю, может быть, кто-то может что-то рассказать о тех, кого нет с нами в чате. Так захотелось найти всех остальных, кто с нами учился. Узнать, как сложилась их дальнейшая судьба. Может быть, нам это и удастся. Может быть, еще кого-нибудь отыщем. Я пробую в соцсетях, но пока что безрезультатно. Девчонок сложно искать, потому что они фамилии поменяли. Но вот ребят пока не получается. Да и у меня соцсеть всего одна. ВКонтакте. Былые годы, прожитые вместе, питает сердце кадрами кино. Летят, как птицы, те картинки, вести, и складываются веером в панно.